Всем привет, это Олег Про Сервис. Сегодня у нас чуть-чуть шумно. Сегодня у нас на столе коробка F4A32. Эта коробка устанавливалась на Mitsubishi, но сейчас она идет на многие модели, шла на многие модели Hyundai и Kia. Вот, значит, причина смерти этой коробки — это износ барабана и выход из строя тормозной ленты.